ангины, пневмонии, часто он болел, там что-то там в больнице попадал, операцию общего наркоза перенес, все это тоже будет влиять. То есть каждый человек доживет до своей метеозависимости. В ванну пошел и насыпал туда соль с магнием. Природой задумана вегетативная система как суперустойчивая система. Я понимаю, что меня прибило из-за давления, там, магнитных бурь, там, вспышек на солнце и так далее. Открываю новости вместо погоды и понимаю, что я термометр. Здравствуйте, мои дорогие! Вы смотрите программу «На здоровье». Меня зовут Елена Войцеховская, я медицинский журналист. И, как всегда, по понедельникам свежие выпуски с лучшими врачами страны, которые говорят о том, как вам оставаться и быть здоровыми. Сегодня тема, которая не оставляет равнодушными никого. Метеозависимость. Друзья, конец февраля, начало марта – это любимое время для того, чтобы человек просыпался и чувствовал себя термометром. Я уже сейчас тоже понимаю, что можно не смотреть на прогноз погоды, а готовиться к тому, что состояние будет разбитое, будет болеть голова или еще какие-то сопутствующие симптомы. Прямо сейчас напишите в комментариях, пожалуйста, метеозависимый ли вы человек? Если да, то какие конкретно вы испытываете симптомы и в какой момент? Например, когда погода становится теплее или наоборот холоднее. Потому что сегодня у меня в гостях врач-невролог, вегетолог, кандидат медицинских наук Елена Беленко. Доктор, здравствуйте. Здравствуйте. Елена Беленко, врач-невролог, вегетолог, кандидат медицинских наук. Более 12 лет помогает вернуть качество жизни пациентам с вегетативной дистонией, паническими атаками, головными болями и болями в спине. Вроде как мы знаем, кто такой невролог, а кто такой вегетолог, понятия не имеем. Давайте расскажите, кто вы и кто ваши пациенты, самое главное. Вегетологи занимаются частью нервной системы, которая называется вегетативная нервная система. По зарубежной терминологии она называется автономная нервная система. И вот эта часть нервной системы, она как бы выполняет очень большой пласт задач. Она обеспечивает работу наших внутренних органов, абсолютно всех систем, они все ей подконтрольны. И сердечно-сосудистая, и дыхательная, и пищеварительная, и мочеполовая, и выделительная, и гормональная, все у нее под контролем находится. Поэтому очень важно уделять ей внимание и, конечно, нужно понимать тонкости ее работы. И есть вот отдельные специалисты, которые, понимая все особенности работы этой части нервной системы, помогают людям. А обращаются пациенты, опять же, так как нервная система обеспечивает работу внутренних органов, соответственно, у пациенты, которые приходят, они расскажут, допустим, что у них есть эпизоды, допустим, сердцебиения. Они ходили уже к кардиологу, они уже проверили свое сердце, не нашли ничего страшного, чем бы мог заняться кардиолог, и надо, значит, посмотреть, как обеспечивается работа сердца, отправиться уже к неврологу, и лучше всего к неврологу-вегетологу, который уже конкретно этой проблемой занимается и разбирает. Какой интересный пример, на самом деле, спасибо вам большое за это. Давайте еще парочку проведем, то есть это может быть работа сердечно-сосудистой системы. С какими еще симптомами к вам может обратиться человек? Это чаще всего это вообще сочетание симптомов, то есть не то, что придет и расскажет только про сердце, скорее всего это будет что-то еще. И всегда на приеме мы проходимся прям вот сверху вниз по всем системам, как ваше сердце работает, как ваше дыхание, чувство нехватки воздуха, чувство неполного вдоха, какая-то одышка, когда нет особо большой физической нагрузки, допустим. По работе пищеварения, какое-то непонятное вздутие живота, спазмы, неровная работа кишечника, и тоже проводятся со всех сторон обследования, гастроскопия проводится, колоноскопия проводится, зацепиться опять же не за что. А у нас есть вот эта регуляция вегетативная, которая характеризуется скажем так, влиянием двух разных отделов. Это симпатический отдел и парасимпатический отдел. Значит, если идет гиперфункция симпатического отдела, то он будет останавливать перистальтику желудка-кишечника, и тогда это будет ощущаться, как живот вздувает. Не чуть-чуть человек съел мало, а ощущается, что съел, допустим, много.
Вот. Бывает, что терморегуляция тоже страдает, допустим, Когда человек мерзнет постоянно, да, например? Бывает так, бывает, что не то, что постоянно мерзнет, а у него даже бывают смены, волны жара, волны холода. И это не климакс. И это не климакс, да, это приходят, допустим, молодые люди. Или бывает, что идет потливость, или потливость только локальная, или вообще полностью тело. Или, допустим, вот из последнего тело горячее, волна жара идет по телу, а руки, ноги ледяные, холодные. Вот тоже. На самом деле удивительно, и я хочу прямо сейчас обратиться к нашим зрителям. Пожалуйста, если у вас есть такие симптомы, вы обращались к врачам узкой специализации, например, кардиологам, гастроэнтерологам, урологам или нефрологам, и никакого диагноза вам не поставили, а ваше самочувствие все равно такое, какое и есть. Да? Напишите, пожалуйста, что вы чувствуете, знали ли вы о таком враче, как вегетолог, потому что, честно говоря, я услышала об этом враче впервые. Хорошо, Елена, но тема нашей программы сегодня – метеозависимость. И если я правильно понимаю, то люди, у которых эта метеозависимость существует, хотя врачи традиционные наши говорят, что нет такого диагноза, да, ну нет, вот нет, и человек не может быть метеозависим. Я всегда с ними спорю и говорю, ну как же так? Ну как же так? Я просыпаюсь с утра, мне не надо выходить на улицу, чтобы понять, что там за погода. Я понимаю, что меня прибило из-за давления, там, магнитных бурь, там, вспышек на солнце и так далее. Открываю новости вместо погоды и понимаю, что я термометр. Люди с метеозависимостью могут обращаться к вегетологу? Могут обращаться и обращаются очень часто. Бывает, что это самая первая жалоба, про которую расскажешь, что вот метеозависимость. А бывает, что в контексте вот перечислились все проблемы, и, а вы знаете, доктор, а когда меняется погода, все эти жалобы кратно усиливаются. Да. Поэтому я могу согласиться с тем, что метеозависимость – это не отдельная болезнь. Нет такого диагноза, да, в международной классификации болезни, там, метеозависимость. Ее нельзя никак закодировать, описать, классифицировать и там степень тяжести ей поставить. Но это как бы состояние, это признак того, что нервная система не адаптирует человека к нагрузкам. Потому что я уже перечислила, что одна из задач вегетативной системы – обеспечивать работу внутренних органов, но и поддерживать их работу, несмотря на меняющиеся обстоятельства. Причем обстоятельства как внешние, так и внутренние. И как раз к внешним обстоятельствам относятся в том числе и изменения обстоятельств, в которых человек находится, погодных. И когда они, по каким-то причинам нервная система не может садаптироваться к изменениям, то, соответственно, кратно увеличиваются жалобы, которые и так свидетельствовали о том, что нервная система находится там в нерабочем состоянии, в своей дисфункции. Хорошо, а как вы тогда можете объяснить такую вещь, что есть люди метеозависимые, а есть люди не метеозависимые? Есть люди здоровые, а есть люди не очень здоровые. Вот. Есть люди, у которых нет жалоб, и они вообще здоровые и выносливые, и они вообще хорошо адаптируются к стрессам. А есть люди, которые к стрессам адаптируются нехорошо. И мало того, что не то что к стрессам, а вообще к обычным обстоятельствам, которые раньше они даже не замечали, как они к этому подстраиваются. Потому что нервная система, она очень тонкая, вот эта вегетативная система, взаимоотношения между симпатическим, парасимпатическим отделом, они очень тонкие, они как партнеры, они как вот должны друг друга взаимозаменять, как бы подхватывать, все очень тонко реагировать. И на нашей коже очень много рецепторов. В том числе это так называемые барорецепторы, которые вот реагируют на изменения, там, допустим, атмосферного давления. Вот поменялось атмосферное давление, рецепторы уловили, пошел сигнал к нервному узлу, все в порядке по нервной цепочке, сигнал там передался, они подстроились к новым обстоятельствам и отфильтровали до сердца, до дыхания, до пищеварения, все, не дошло ничего лишнего. Все, организм садаптировался. Если есть какая-то проблема в реагировании нервного центра, тогда это просто будет как провокация, показать, что эта проблема существует, и она будет проявляться. То есть каждый человек доживет до своей метеозависимости. Я правильно вас понимаю? Знаете, как я могу сказать, что, возможно, в течение жизни в той или иной мере каждый, я думаю, может
чувствовать эту метеозависимость, даже если человек здоров, но он находится в обстоятельствах, когда он устал, когда он сильно утомился, когда не произошло нормального восстановления организма, там, работы нервной системы. И вот на эту усталость тоже вот человек может выдавать, в том числе чувствительностью на изменения погоды. Ну, что делать? Так, ну хорошо, давайте поговорим тогда вот о чем. Безусловно, я надеюсь, что вы расскажете сегодня и мне, и всем нашим зрителям, как себя вести, да, и можно ли это вылечить. Друзья мои, прямо сейчас напишите, как вы считаете, доктор у нас в конце интервью все-таки расскажет, лечится это или нет, или вы считаете, что это все хроническое состояние и заболевание. Отлично, давайте тогда поговорим вот о чем. Почему и какие конкретно изменения погоды заставляют человека чувствовать себя плохо? Да любые, на самом деле любые. Но у каждого будет свое. Кто-то будет рассказывать, что вот на атмосферное давление он реагирует, кто-то расскажет, что на жару он будет реагировать, допустим, там из своего климата в более жаркий улетел и там начал плохо себя чувствовать, что вот жару, там лето плохо переносит. Поэтому здесь уже это индивидуально. Вот, ну, то есть кто-то на вспышки на солнце да, реагирует, кто-то на Меркурий. Имеют право на все на самом деле. Потому что здесь, понимаете, такой еще есть момент, как, опять же, ресурсность. Вот насколько хватает ресурсов в нервной системе. Потому что не бывает такого, что она вся вообще посыпалась и никак не приспосабливается. Вообще природой задумана вегетативная система как суперустойчивая система. Ее не так уж и легко увести в болезнь. У нее очень много задач. И поэтому у нее очень много возможностей компенсировать слабость в каком-либо нервном узле. Этих нервных узлов у нас около 50, наверное, в нашем организме. И поэтому, если один, там, допустим, даже часть его там вышла из строя, другой как бы подхватит, перестроит. И даже в каждом узле есть несколько типов клеток. То есть нет такого, что нервный центр весь заболел безвозвратно, скажем так. И поэтому возможности адаптации здесь тоже важны, как бы, насколько вот они имеются и насколько человек может как бы все-таки с одним справиться, а с другим, допустим, не справиться. С одним фактором справиться, а на другой среагирует. Ну хорошо, предположим, что вот вегетативная система, я сейчас грубо скажу, я не врач, имею право, вегетативная система в какой-то момент заболевает. Во-первых, хочется узнать, по каким симптомам человек может понять, что его вегетативная система вот что-то начала барахлить, да? В какой момент, что является главным пусковым механизмом болезни вегетативной нервной системы? Что может на нее повлиять, да. Верно? Да. Но опять же, так как ее задача адаптировать человека, соответственно, это какой-то фактор, который вызвал экстремальную нагрузку на нее. И это может быть вот самые различные факторы. Почему? Потому что все сигналы, которые приходят в нервную систему, они преобразуются в электрические сигналы. Все нервные клетки между собой общаются с помощью электрических сигналов, и поэтому что это будет интеллектуальная нагрузка, что физическая, что какая-то там психоэмоциональная, она вся преобразуется в электрические сигналы и обработается. Поэтому здесь есть, вот тоже пациенты ко мне приходят, говорят: доктор, ну почему ж я заболел? И тут нужно всю жизнь человека анализировать, в каких условиях он находился. Если мы хотим примеры услышать, да, то, допустим, это какой-то стресс, допустим, потеря близкого человека. Ну, один из самых экстремальных стрессов. Потеря работы, когда у человека там дальше идет там неизвестность. Если мы говорим о том, что человек уже какие-то признаки чувствовал, что он не очень хорошо себя чувствует в детстве, то мы анализируем, что там было. Возможно, было что-то не так в родах с человеком, что подточило дальнейшее становление его нервной системы и ее развитие, потому что нервная система зреет дольше всего. Или первый год жизни человека, что там с ребеночком происходило. Ангины, пневмонии, часто он болел, там что-то там в больнице попадал, операции общей наркозы перенес, все это тоже будет влиять, то есть болезни, которые человек перенес. Поэтому это как внешние факторы, так и внутренние, но какие-то экстремальные. Или, допустим, человек много-много-много работает, не дает возможность себе восстановиться, и выходит потом в итоге срыв адаптации. Много работает, мало отдыхает. Или ночные смены.
тоже, это не физиологично совершенно, когда человек ночью себя как бы стимулирует. И вот он какое-то время себя стимулирует, выдерживает, потом, соответственно, уходит в болезнь. И поэтому, допустим, есть факторы риска профессий, которые вот ночные дежурства, допустим, авиадиспетчеры, там, врачи, которые дежурят. Была даже у меня пациентка, которая на бензоколонке работала, вот она дежурила, и вот через какое-то время перестала совершенно справляться ее организм, а на самом деле это нервная система не справляется. Какие первые сигналы подает нам наша вегетативная нервная система, когда вот произошел вот этот спусковой крючок, триггер, стресс какой-то случился, не сразу же все сыпется и все, и человек на следующее утро просыпается метеозависимым. С чего-то же это начинается? Чаще всего начинается с каких-то небольших сигналов, на которые человек обычно отмахивается. Например? Допустим, человек там, ну вот я стал там больше уставать, или там начинает сбиваться сон у человека, или начинает там чаще болеть голова, или начинает появляться боли в мышцах, чаще всего это в области шеи, трапециевидных мышц, может быть там межлопаточная зона, там реже может быть и поясничная зона, ну что-то вдоль позвоночника, что идет, потому что у нас нервные узлы, они вдоль позвоночника расположены, на симпатическая цепочка. И человек может говорить, ну у меня вот было начал я потеть, допустим, чуть больше, но не обращал на это внимания. А потом, когда какое-то сильное испытание пришло, и может все посыпаться резко, то есть все вот эти вот симптомы, микро, скажем так, признаки, они начинают кратно увеличиваться, и уже человек говорит, я с этим справлялся раньше, сейчас я не могу уже с этим справиться, там, я иду, у меня сердце колотится, я иду, там, потом обливаюсь, или я иду, у меня там дыхания не хватает, там, не могу там вдох сделать, или там, я не могу общаться со своими друзьями, там, я нахожусь в комфортной для себя обстановке, но общение с другим человеком, это для меня как бы напряг сильный, большой, хотя вроде в комфортной обстановке. И здесь такой даже парадокс может возникать, что и негативная ситуация, триггер, и положительная ситуация, допустим, там замуж девушка выходит, а она вот в вегетативной дисфункции, это для нее тоже стресс, хотя он положительный стресс, но к нему тоже садаптироваться надо, а нервная система не может. Да, как мы тогда можем нашим зрителям помочь, если, допустим, человек понимает, что он испытывает стресс? Как ему свою вегетативную систему садаптировать к этому правильно? Здесь важно соблюдать баланс, то есть ты себя нагрузил хорошо, надо себя и разгрузить тоже не то, что хорошо, а прям вот качественно. И здесь, конечно, очень все индивидуально, и человеку нужно найти что-то комфортное для себя, что-то, что расслабляет его тело и расслабляет его мысли, то есть уводит его из этого стрессового состояния. Для кого-то это будет сочетание, допустим, телесного расслабления, там он в баню пойдет и медитацию послушает. Это какие-то расслабляющие процедуры, могут быть простые, домашние. Допустим, в ванну пошел и насыпал туда соль с магнием. Магний, который, соответственно, микроэлемент, который оказывает тормозящее влияние, вот, значит, пользуемся этим в домашних условиях. Есть еще, допустим, такой способ погреть только стопы. Потому что стопы, это считается по рефлексотерапии связь с центром, вообще с гипоталамусом, с самым главным вегетативным центром. И прогревая ноги, тоже быстро возникает общее расслабление тела. Это можно применять там грелку, допустим, расслаблять мышцы тех же шеи, плеч, спины, про которые мы уже с вами говорили. Поэтому здесь способов может быть много, но комбинация, она может меняться, да, для каждого индивидуально. Есть разные стратегии расслабить мышцы, допустим, применять фитнес-валики. Вот есть такие фитнес-валики, да? Слышали, может быть, такие, они такие небольшие, как полено. Да. Да, подкладываются, допустим, под голову, надо расслабить шею. Вот, полежали на этом валике, покрутили головой туда-сюда, полежали хорошенечко, расслабили, под плечи положили, тоже расслабили. Это все перед сном лучше делать. Пошли спать, на грелку положили, в тепле, тоже расслабились, заснули. Но это такая скорая помощь получается для людей, которые испытали это такие стресс. прям вот микро какие-то, кажется, что это совсем простые какие-то советы, но они, если их вот методично выполнять, потому что вот человек надеется, да, что вот он напрягся, и он поспит, и он восстановится. Но на самом деле, если идет сдвиг баланса между влиянием симпатической
симпатической части нервной системы и парасимпатической части, то ночью не произойдет нормального переключения в парасимпатическую часть, которая должна восстановить. И нервной системе нужно помочь ее туда увести, хотя бы попробовать такими простейшими способами. Конечно, это не вылечит человека. Если мы говорим уже о том, что сформировалась вегетативная дисфункция, которая сейчас называется соматоформная дисфункция вегетативной нервной системы. Раньше называлась с простыми 3 буквами ВСД. Вегетососудистая дистония. Да, сейчас, конечно, так говорить некорректно. Почему некорректно? Потому что такая аббревиатура, она уводит, делает акцент только на сердце и сосудах. То есть человек не понимает, что такое вегетативное, и он акцентируется только на сосудистое. Значит, что-то не так у меня с сосудами. То есть он не понимает, что это не с сосудами проблема, а с вегетативной частью. Но вегетативная часть не только на сосуды, сердце, но и на все остальное оказывает влияние. Вот, и, значит, я уже немножко сбилась в смысле, но... Мы давали советы, понятные и Да, простые. смысл в том, что если это уже сформированная болезнь, то такими простыми способами мы просто облегчим свое состояние. Мы не совсем там вылечимся. Чтобы вылечиться, уже до врача нужно, к сожалению, дойти и обсудить стратегии. Ну, то есть я правильно вас понимаю, если человек в течение дня испытал какой-то стресс, который для него чрезмерный, Да, значимый. значимый стресс, он должен прийти вечером домой и как И минимум расслабиться, да. час, там, минут 30-40 уделить себе для того, Да. чтобы принять ванну с магнием, сделать какой-то легкий самомассаж, например, там успокоительный чай, Да. например, выпить, послушать Да. хорошую музыку, а лучше медитацию. Да, или, возможно, есть еще такие стратегии выгрузить свои мысли, да, взять там блокнот, лист бумаги и прям выгрузить все свои мысли, чтобы они не внутри головы, да, а вот внешне на бумагу ушли. То есть, ну, это уже разные психологические стратегии. Хорошо, некоторые люди, когда понервничают, любят валерьянку выпить, пустырник, например, выпить, да. Есть еще сегодня, мы знаем, огромное количество БАДов, которые гарантируют якобы облегчение вот этого стресса. Как вы к этому относитесь? Может быть, если есть вот такой длительный период стрессовый, может быть, действительно можно как-то поддержать свой организм? Знаете, здесь тоже БАДами не стоит увлекаться, потому что сейчас уже есть много свидетельств того, что все-таки, когда идет употребление бесконтрольное, печень все-таки может страдать, и мы не столько как бы себе помогаем, сколько вредим. И поэтому, если прямо мы говорим о том, чтобы употреблять какие-то лекарства, потому что БАДы тоже можно как бы интерпретировать как лекарства, лучше все-таки к врачу обратиться. Но в целом успокоительные растительные препараты общеизвестные. Валерьяна, пустырник, пожалуйста. Есть еще такая трава с очень смешным названием. Я когда говорю ее пациентам, они улыбаются. Она называется голубая синюха. Слышали такое? Нет, никогда не слышала. Вот есть такая голубая синюха, и считается, что она успокаивает в 10 раз лучше, чем валерьяна. Вот. И, пожалуйста, растительная, можно пить это лучше систематически, потому что это же не таблетка, да, которая раз и достаточно быстро должна подействовать. Это то, что должно там со временем отреагировать, дать свое действие. Прямо сейчас напишите нам, пожалуйста, какие у вас есть способы расслабления, как вы приходите в состояние нормы, если сильно понервничали, например, в течение рабочего дня. Мы недавно здесь разговаривали с эндокринологом, доктором Мирной, и она нам рассказала о том, что вот в такие периоды, когда зима переходит в весну или осень в зиму, нужно все-таки поддерживать свой организм. Мы сейчас действительно стоим прям вот на перепутье. Через неделю у нас будет весна. Вот. Может быть, действительно цитрат магния, витамин D. Кстати, кто не видел этот выпуск, пожалуйста, проходите по ссылке и смотрите. Там очень много полезного и интересного. Рекомендуете ли вы своим пациентам, которые действительно страдают метеозависимостью, плохо себя чувствуют вот в эти времена смены погоды, употреблять какие-то препараты вот такого не природного, получается, а обязательного, я уже скажу, назначения? Потому что витамин или гормон D, мы знаем, что мы живем в такой полосе, он нам необходим. Цитрат магния, почему бы и нет? Если человек старше уже 60 лет, с витамином С есть, конечно, вопросики, но тем не менее. Но магний, кстати, знаете, что он в разных формах бывает, и он в разных формах тоже действует на человека. И сейчас есть такая форма магния, называется магний L-трионат.
И вот, не слышали такой магний эльтрионат, он как бы связан с частью витамина С, кстати говоря, и он дает возможность лучше проникнуть именно в нервную клетку. И считается, что для нервной системы хороша вот эта может быть форма. Почему? Потому что на цитратную форму может реагировать кишечник, вот, а на эту форму чаще всего не реагирует, и он может подойти лучше, чем форма цитратная. Вот, поэтому в целом здесь, понимаете, независимо от времени, нужно быть очень к себе внимательным, вообще относиться к себе нежнее, что ли, я не знаю, как-то повнимательнее, тоже отслеживать. Вот самый главный сигнал, который подаст нервная система организму, это то, что он устал. Ну, устал организм, ну, снизьте вы нагрузку, ну, уменьшите даже свою вот физическую активность до простейших прогулок. Там, не идите там в зал железки тягать, а идите там полчаса посвятите прогулке, которая то же самое, вот это ритмичное действие, разгрузит и вашу нервную систему, и ваши мысли. Хорошо, доктор, а как вы относитесь к такому убеждению, что закаливание, правильное закаливание, может человека из метеозависимого сделать, хотел сказать здорового, не метеозависимого? Но это к вопросу, опять же, о том, какие были ресурсы, какая сохранилась адаптация у человека. Если она была достаточная, то действительно такая вот тренировка организма, она может сработать. Если там уже ресурсов нету, там нечего уже тренировать, то это может даже в обратную сторону сработать и наоборот человека вывести опять в обострение в свое. Есть, между прочим, диагностические тесты, которые нам покажут, там, как с адаптацией имеется, она не имеется. Есть такое обследование, называется анализ вариабельности ритма сердца. И при записи этого, значит, теста человек сначала лежит, потом встает, и мы смотрим, как работает симпатическая часть, как парасимпатическая, какой вклад, есть ли какой-то значимый сдвиг в ту или иную сторону, какая цифра, и уже можно там делать прогнозы, насколько человек может вообще там, в перспективе стресс переносить хорошо или не очень. Даже здорового человека можно так протестировать. Отлично. Ну, раз уж заговорили про лечение, давайте поговорим об этом. И я обещаю, что в конце мы обязательно расскажем о том, как справляться с метеозависимостью, что не нужно делать, что вы делаете неправильно, когда у нас случаются какие-то вспышки на солнце или ухудшается, или меняется погода. Давайте тогда поговорим вот о чем. Приходит к вам человек и говорит: Елена, такое дело, кардиолог не помог, невролог не помог, метеозависимость сумасшедшая, каждый день там мне плохо страдаю, ничего не помогает. Что вы с ним делаете? Сначала обследуем. Ну, сначала все анализируем, конечно. Сначала я спрашиваю все сверху донизу по всем симптомам. Даже, может, он мне что-то не рассказал, считает, что вот это главное, а вот это не главное. Но здесь все пазлы нам нужно сложить, чтобы понимать, с чем человек пришел и какие системы из строя вышли. Ну, пытаемся понять, что к этому привело, потому что тоже как бы понимание причины, оно никак нам не поможет в дальнейшем там простраивать тактику лечения, потому что нам уже все равно, на что нервная система отреагировала, она уже отреагировала, ей нужно уже помогать, этого фактора вообще может уже не быть никакого раздражающего. Просто для понимания человека, чтобы, может быть, он потом, может быть, как-то вел себя иначе в своей жизни. Скоординировал свою жизнь, да, как-то по-другому. А потом уже мы идем на диагностику. Вот, проводим диагностику, чтобы заглянуть внутрь нервной системы, именно вегетативной. А что это за диагностика такая? Вот первая, про которую я уже рассказала, называется анализ вариабельности ритма сердца, где анализируется не сердечная деятельность, а как она обеспечивается со стороны симпатического отдела и парасимпатического отдела. А второе обследование, оно называется термография. Медицинская термография, когда аппарат-термограф сканирует инфракрасное излучение поверхности тела человека. И там идея такая, что он улавливает температуру поверхности тела, то есть сосудистую реакцию на ее поверхности. Если функция узла вышла из строя, сформировалась гиперфункция, так называемая, внутренняя температура человека должна оставаться постоянной, она должна быть константой. И не должен, скажем так, грубо говоря, перегреться нервный узел. Он должен вывести наружу. И выводит он путем связи с сосудом поверхности кожи. Он вот туда этот избыток выводит, сосуд расширяется, и, соответственно, это и улавливает термография. И мы можем примерно
составить какую-то карту, то есть какой именно сегмент из строя вышел. Это может быть на уровне шеи, там, грудного отдела, поясничного отдела, там, сплетение живота, сплетение на лице, и это уже нам поможет составить карту терапевтическую. Так, ну я думаю, что вы картиночки нам предоставите, мы обязательно для наших зрителей покажем, чтобы было понятно. Объясните, какие цвета вот мы можем увидеть и что это значит. Ну, на примере какого-нибудь последнего кейса пациента, допустим. Ну, там палитры, они могут быть разные, но чаще всего там мы отталкиваемся от какой-то условно нормальной температуры, в принципе, аппарат может ее и померить, вот, а уже, допустим, шейная часть будет там красная или там сильно желтая. То есть она гореть будет, да, она получается? прям вот будет гореть, и чаще всего это будет совпадать и с как бы влиянием этой части на работу сосудов головного мозга, то есть кровообращение, приток крови, отток крови, он же расширяет, сужает сосуды. И если мы потом делаем снимок лица, то мы видим разогретое лицо, которое в норме таким сплошняком разогретым быть не должно. Когда мы дальше проводим терапию, мы помогаем сегменту шейному, именно вегетативной части, именно нервной части, потому что пациенты часто путают, они говорят: ой, это, наверное, у меня с позвоночником что-то не так. С позвоночником тут вообще нет никаких претензий, тут именно функция нервного центра. И дальше уже вот мы работаем с нервным центром, помогаем ему терапевтически, и восстанавливается в том числе кровообращение головы, и это мы уже видим на контрольных термографических снимках. Ну вот самое интересное, это вы нам расскажите, эта терапия, она что в себя включает? Вот, предположим, у человека горит шейный центр. Да. Что вы делаете с этим нервным центром шейным? Значит, здесь обычно это сочетание методик. Вообще это расценивается как реабилитация, то есть это не какое-то мы даем лекарство, да, мы не прописываем какую-то схему лекарственную, а мы именно проводим реабилитацию. Мы проводим сочетание различных физиотерапевтических методик. Хорошо себе показала лазеротерапия, причем в сочетании там есть, как бы лазер обычно тоже пациенты такие: ой, это там что-то там прижигают, там что-то удаляют, но лазеры они разные бывают, они есть хирургические, есть терапевтические, есть косметологические. Вот мы используем там терапевтический лазер, который там проникает, не повреждая никак ткань. Там инфракрасное излучение идет. Потом такая методика, которая уже тоже давно себя зарекомендовала, называется красная внутривенная лазеротерапия. Она не специфическая, то есть если мы лазеротерапию инфракрасную ставим на сегменты, которые мы видим на термографе, то внутривенная лазеротерапия, она берется с тем, чтобы в целом помочь вот этой вот сопротивляемости организма и его перестройке активироваться. Внутривенная лазеротерапия, она может применяться при самых различных хронических состояниях и при самых разных специальностях, там, врача, там, и гинекологи могут назначить, и кардиологи тоже могут назначить. Есть, кстати, такая история еще в советское время, когда кардиологам дали государственную премию за то, что они начали применять внутривенную лазеротерапию пациентам в остром периоде инфаркта миокарда, там быстрее начала заживляться вот поврежденная ткань. Вот такая была история. И значит, вот мы используем физиотерапию, может быть, это быть лазеротерапия, сочетаться там с магнитотерапией, с еще там рядом методик, которые всем известны в медицине. И есть еще такая процедура, которая включает в себя внутримышечные какие-то манипуляции тоже на этой зоне. То есть вся работа сосредоточена именно на вот сегменте, который мы видим. Надо поправить. Ну, внутримышечная, вы имеете в виду, это акупунктурная какая-то история, иголочки в какие-то точки, да, или это уколы с какими-то инъекциями? Может быть и так, и так. Есть и такие наработки, и такие наработки. И наработки с иглорефлексотерапией тоже очень хорошо работает. И когда мы вводим небольшое количество лекарства, это обычно низкая концентрация какого-либо анестетика, который разводится и уже не для обезболивания берется, а он берется, чтобы уменьшить нервную импульсацию в этой зоне и дать возможность как бы функции немножко перезагрузиться. Вот. И она такая достаточно тоже уже очень давно известная методика. Она дает возможность отреагировать нервному центру еще на протяжении до 2 недель. Там реакция идет. А вообще вся работа идет курсом. Это всегда курс, там около 10 рабочих дней. И дальше мы объясняем, что нервная система она так быстро не восстанавливается, он делает только первые шаги, только реагировать начинает. А там еще несколько месяцев время работает на человека, и он будет уже другим, более устойчивым к стрессу, более устойчивым к перемену погоды, потому что люди приходят же к нам на контрольное обследование, или если что-то
остается тоже там обсудить что-то с врачом, но часто расскажет, что уже на погоду так не реагирует. Хорошо, антидепрессанты вы пациентам назначаете? Потому что кажется, вот из всего нашего разговора, мне кажется, что проще всего как будто бы успокоить человека как раз-таки таблетками, которые просто немножечко его вот эту вот реакцию, возбудимость, да, приглушат. Что вы скажете? Ну, есть такая стратегия, и опять же, все зависит от степени, в которую человек из адаптации ушел. Если там еще у него сохранились более-менее ресурсы, которые можно вытащить, то там кратковременный прием антидепрессанта может действительно человеку помочь, как бы дать ему время, да, нервной системе перезагрузиться и вывести его из болезни. Но бывают такие случаи, когда не очень подходит антидепрессант, или не получается справиться. И действительно, вот ко мне приходят такие пациенты, у которых не получилось. И там действительно изменения идут достаточно глубокие. И вот эта вот передышка на антидепрессанте, она идет, пока принимается антидепрессант. Потом уходит действие таблетки, да, вот эти, как называют физиологи, костыли для нервной системы, и она опять показывает свою несостоятельность, потому что не получилось ей восстановиться в этот период. Кстати, есть еще такой пример из экспериментальной медицины. Значит, в лаборатории Павлова собаку вводили в невроз. То есть создавали все условия, что собака, все из нормальной ученой собаки, уходила в невроз, и у нее все, в том числе и органические проявления невроза тоже были, кроме психических проявлений. И эту собаку вводили в медикаментозный сон на какое-то время, давали ей восстановиться, и действительно собака восстанавливалась. И все подумали: о, вот тут-то и, значит, источник нашей радости, сейчас мы всех пациентов вылечим. Создали центр сна, там прям имени Павлова, там все, и медикаментозный сон, и гипноз, там все было. Не пошло. Почему? Не получилось, потому что, во-первых, организм человека сложнее, чем организм собаки. Во-вторых, там более глубокие изменения идут, не получилось, не сработало это. Поэтому все мы ищем волшебную таблетку. Сейчас меня загипнотизируют, сейчас я выпью антидепрессант, и я вот вылечу, как бабочка из кокона. Но тут посложнее. Хорошо, Елена, ну теперь давайте к самому сладенькому, к вишенке на торте будем переходить. Мы обещали нашим зрителям, тем более тем, у кого нет пока возможности обратиться к вам за помощью, рассказать о том, что мы делаем неправильно при смене погоды, вспышках на солнце, перемене атмосферного давления и так далее. Давайте назовем топ-5 ошибок. Вот что мы делаем неправильно и, соответственно, как это исправить. Самое главное, что мы делаем неправильно, мы не прислушиваемся к своим потребностям, скажем так, к своему организму. Мы не даем ему отдыха. Это самое главное, самое такое. Так, первая ошибка. Мы не отдыхаем. Мы не отдыхаем. И мы не отдыхаем качественно. Вот, то есть мы можем уйти, думать, что нам сон поможет, а этого, допустим, недостаточно. Или алкоголь, например. Это вообще да, не сработает. Да, друзья, мы предупреждаем, что алкоголь и курение, безусловно, вредят вашему здоровью. Поехали дальше. Что еще мы делаем неправильно, что чувствуем себя как-то так некорректно при смене погоды? Мы игнорируем физическую активность, то есть нам хочется уйти в берлогу, да, и застыть, а тут все-таки нужно подвигаться, скинуть этот стресс, хотя бы пойти на прогулку, гулять, или выбирать какие-то легкие виды спорта, это типа плавание, йога, растяжка, пилатес, все то, что будет на баланс, на стабилизацию, скажем так. То есть выбирать какую-то физическую активность, которая будет по силам в этот период. Опять же, прислушиваться к себе. Если это вас истощает, уменьшайте нагрузку, то есть найдите себе подходящую. Так, хорошо. Вторая ошибка. Мы не двигаемся или двигаемся некорректно, когда мы в каком-то состоянии. Что еще мы делаем неправильно? Мы игнорируем заболевания, которые у нас имеются. Да? Опять же, игнорируем сигналы своего тела. Любые какие-то хронические заболевания, они будут проявляться в момент перестройки погодных условий, скажем так. Поэтому, если человек знает, что у него есть какая-то хроническое заболевание, хроническая ситуация в его теле, нужно идти к врачу и этим заняться. Убрать, скажем так, источник, триггер. Так, это понятно. То есть мы должны все-таки контролировать состояние своего организма, тем более, если есть хронические заболевания, такие как диабет, Конечно. например, заболевания сердечно-сосудистой системы. Суставы, Могу ли да. я предположить, что еще одной из ошибок
может быть неверное, некорректное, неправильное питание. Здесь вот эта история влияет на нас при смене погоды? Смотрите, питание должно быть разнообразным, и действительно не нужно об этом забывать. Да, это очень важно, чтобы было все сбалансировано, чтобы было много овощей, фруктов, естественного витамина С, то есть то, что будет поступать к нам естественно, а не из БАДов. Это все можно получить из пищи, выстраивая свой рацион комплексно. Поэтому, конечно, это тоже немаловажно. Пятое. Полноценный качественный сон с полноценной длительностью. То есть что мы неправильно делаем? Мы спим, допустим, мало. Мы, допустим, игнорируем эту важность именно ночного сна. Потому что бывает, что человек трудоголик, и он, допустим, часть ночи, или там он студент, и он часть ночи посвящает какое-то выполнению какой-то задачи. А ночью спать нужно, потому что дневной сон, он не будет равен сну ночному. У нас еще есть биоритмы, которыми подчиняется в том числе и вегетативная система. Ночью идет переключение на работу парасимпатической части. Днем она настолько там резко не происходит, а ночью она должна произойти. И нужно дать организму возможность, чтобы это переключение случилось, и чтобы пошло именно восстановление. Итак, значит, что мы делаем неправильно? Топ-5 ошибок. Мы не отдыхаем, мы не двигаемся, мы забываем про свои хронические заболевания, мы как-то некорректно питаемся или вообще пропускаем прием пищи. И пятое, мы там не спим или откладываем вот этот сон на выходные, например. Да? Понятное дело, друзья мои, что мы с вами должны изменить. Прямо сейчас вы уже можете это сделать. Если у вас остались вопросы по поводу метеозависимости, пожалуйста, пишите их в комментарии. Я вам обещаю, что мы с Еленой обязательно на них ответим. Доктор, как вы считаете, все ли важные советы мы нашим зрителям сегодня озвучили? Мне кажется, что мы с вами глубоко погрузились в эту тему, в эту неоднозначную, скажем так, тему, которая не является как таковой болезнью, но является очень важным признаком, на который стоит все-таки обратить внимание и не отмахиваться, не игнорировать его. Я вас отдельно благодарю за то, что вы согласились сегодня об этом поговорить, несмотря на то, что неврологи имеют разные отношения к этому состоянию, но тем не менее, спасибо большое за интересный и, самое главное, полезный для нас разговор. Спасибо вам. Друзья, мы желаем вам всем здоровья. Пожалуйста, пишите в комментариях, понравился вам этот выпуск или нет. Ставьте лайки или дизлайки, нам важно знать ваше мнение. Ну и, естественно, будьте здоровы. Увидимся. Пока.